Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Коля, и вы на канале Хлебушки 1220. Сегодня я вам покажу свое рукожопие с этой игрушкой. Я хоть что-то умею, но я хочу это вам показать, что я умею, хотя бы. Одна загорается, другая может не загореться. Ну, вот эта загорается. Вот. И с ней трюки кажется красивей. О! Кстати, эту игрушку можно использовать как защиту, красивую защиту, как в нунчаке. Вот так, смотрите. Фигак, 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 фигак. Можно кружки из этого делать вот так. Сейчас. Такие кружки могу делать. И может в завтрашнем видосе я подарю одному человеку эту игрушку. Куплю новую и подарю. Ну и все. Вот как в темноте. Ждите. А вот как оно в темноте. Ой. Конечно, простите, то, что очень темно. А что, выключилось? Сейчас. А, все. Ну и все. В темноте она выглядит очень прикольно. Ой. Я уронила эту штуку. Опять она выключается. Все. Сейчас я включусь. Все. Я вам показал некоторые трюки в темноте, которых вы даже не увидели по моим пальцам. А вы так не видите. Ну и все. Кстати, я ее купил в Ярче. Ой, я вам не скажу, где я куплю. Я в следующем видосе это скажу. Где я эту штуку купил. А так, я с вами прощаюсь. С вами я был Коля, вы были на канале Хлебушки. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока!